Ївський міський голова Віталій Кличко зустрічається прямо зараз з жителями, що протестують проти незаконного будівництва комерційної висотки із підземним паркінгом на зсуво небезпечній бативій горі. Давайте разом з вами подивимось про що він говорить. Окину тіже попалті. Тіха, тіха, Я постав мову забудовнику, що ніяких до тих пір, поки ми не зараз не вивчимо е законність е документів, які він каже, що у нього є, ніяких рухів не буде ніякої забудови не буде. Це е а коли ви з ним розмовляли е Минулого тижня. Стройка йде це... кожен день працюють робітники. Я, я, я ще раз зараз побачимо, зараз побачимо. Да. Можна там, там розбирається. Розбирає Зараз подсобное помещение большое. Там помещение мотор. Андрей, обходи вперед. Горячо. Да, я могу сказать. Что, Виктор Глебо. Виктор Глеба. Да. Кроваренко уволен. Как он консультирует меня не может. Кулаковский меня не может консультировать. Так что Свят, Савчук, что вы мне рассказываете? А Они выдали здесь вот. за умову выкананность. Поэтому, поэтому. По А4, не Виталий, вынесите, вынесите это на раду. Нам нужен документ на суде. Они были и обещали. Виталий, вынеси это народ. Не кричите, пожалуйста. А вы меня не слышите. Виталий, на застройку разрешите разрешите пожалуйста разрешите, вот и все я вам это а? народ. Вы кого-то назвали? А? А? Скажите, пожалуйста, О, да, да, да. я вас секунду. Да, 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 Техническое да, расстояние да, от школы да, Допустим, да, это да, это да, это да, это Должно быть какое-то... Заходим, Света. По Он строит да, на территории школы. Должно же быть какое-то расстояние. дорогие мои, про какие метры вы говорите, я не знаю. Ну вот школа... Нарушение санитарных норм. За чим він вистроїв це ті забор? заходіть уже можуть закрити він. Закрил, він Ви, говорить, що бабушки тут виступають. Врані ми врані ми врані ж не будемо валяти забор. Я я приїхав до вас. вам, Що все буде все, все буде гаразд. Ви не охвилюйтесь, Я ж приїхав не захищати. Я прошу прощения Черняковский, я тебя прошу, я тебе сейчас эту шапку на голову натяну Я прошу прощения Я приехал, не переживайте, пожалуйста Я взял этот конфликт лично под контроль и могу вас заверить что ничего беспредела здесь не, не будет, будет, не будет, я никакого не беспредела. Я, я взял перед я взял обязательства перед вами. Вы мне доверили отста дали право отстаивать ваши интересы, поверьте мне, я это сделаю. Мы ваши избиратели, мы тут дали... Голосов. Я, еще, я еще раз. Я... Одну секунду. Вы мне доверили, да. я это сделаю. Все, Не переживайте, пожалуйста. Спасибо вам большое. Я знаю, что это первый раз, когда я топором хотел рубить, и все-таки их... Убрал. Топором не надо. Нет, я нельзя, Но я своей рукой это делал. Я ничего страшного. Я хочу... с вами серьезно поговорить. Не надо. не не вы. Не надо, не надо. Хорошо, не, не, с не, серьезно серьезно раз... не надо. Кнопку. забор Ай, забор Нам не надо пройти. Ничего нам да не да вы, надо. Виталий, не да над, закрыли,

я одно могу сказать. Я вот пришел к вам. Я взял обязательство данный конфликт решить. И поверьте, и поверьте мне, я ж вы мне доверили? Мне вы мне доверили, дали право отстаивать интересы Киевлян. Я вас не подведу. Я вас не подведу.